Жителям региона озвучили сроки завершения частичной мобилизации со ссылкой на телеграм-канал «Мобилизация Волгоградской области». В Волгоградской области размер взноса за капремонт с 1 января вырастет на 7%. Насколько подорожает тариф за 1 квадратный метр жилплощади, читайте на mtv.online. Волгоградские следователи сдали кровь в рамках акции «Братья по крови» в поддержку участников СВО. В Волгограде риэлтора осудили за покушение на мошенничество. Мужчина пообещал знакомой помочь продать земельный участок за 28 миллионов рублей. При этом потребовал передать еще 5 миллионов якобы за беспроблемное заключение договора купли-продажи. 15-летнему кадету Даниилу Золотареву вручили госнаграду за спасение утопающего. Юноша спас 7-летнего мальчика, который провалился под лед озера Школьное в Урюпинске. В Волгоградской области в рамках празднования Всероссийского дня отца 45 жителей региона наградили почетными грамотами, благодарственными письмами и памятными подарками. Волгоградский цирк закрыли на масштабную реконструкцию. Идет разработка проектно-сметной документации капитального ремонта храма детских улыбок и смеха. А также, почему храп с остановкой дыхания может привести к летальному исходу, какие медикаменты необходимо взять с собой мобилизованному, и почему от поисков работы жителей Волгограда отвлекают личные дела, усталость и мессенджеры. Все это и не только читайте на сайте mtv.online.